Всем привет! Не так давно я приобрел механическую клавиатуру Hatter Rockfall на красных переключателях в черном исполнении. Пользуюсь этой клавиатурой уже больше месяца, так что у меня есть что сказать про этот продукт от компании Hatter. Видеообзор будет разбит на несколько частей. Для лучшей навигации в видео я закреплю комментарии с таймингами, они также будут и в описании к ролику. Комплектация. Данный девайс был упакован в желто-черную коробку из плотного картона, так что при транспортировке с клавиатурой ничего не случится. По крайней мере, у меня ничего не случилось. Также в комплекте имеется пуллер для снятия кикапов и застежка-липучка для кабеля. Переключатели. Hatter Rockfall оснащена механическими переключателями AUTEMO Red и Blue. Наработка на отказ, у них 50 миллионов нажатий в обоих случаях. Сила нажатия 45 грамм у красных переключателей. Если у вас клавиатура на синих, то сила нажатия у них 55 грамм. Ход до срабатывания 2,2 мм. Ход до упора 4 мм. Если мы уже заговорили о кнопках, то кейкапы сделаны из обычного ABS пластика. Лазерная гравировка символов. Материалы и внешний вид. Поговорим о материалах и внешнем виде. Верхняя часть клавиатуры выполнена из матового черного пластика. Он не царапается, не собирает отпечатков пальцев. Внутри находится то, что делает ее прочной и увесистой. Если быть точным, то вес клавиатуры составляет 1115 граммов. Так вот, внутри находится алюминиевая пластина, так что она выдержит любой подгорающий геймерский пукан. По бокам имеется глянцевый пластик, который уже собирает отпечатки пальцев, всякую пыль. Но это не особо критично. Нижняя часть клавиатуры сделана из пластика. Имеются резиновые вставки слева, справа и по центру. С ними клавиатура на столе стоит как вкопанная. Ножки тоже прорезинены, имеют двухпозиционную регулировку для того, чтобы выбрать, под каким углом будет стоять клавиатура. Кабель тканевой оплетки длиной 180 см. Имеется хорошая защита от перегибов плюс-минус 2 см. На другом конце расположено ферритовое кольцо, а также интерфейс подключения USB. Сам USB с золотым напылением для более долгого срока службы, поскольку золото в обычных условиях не окисляется. Держу в курсе. Внешний вид достаточно строгий и классический. Над стрелочками расположен логотип компании. Никакого вычурного игрового дизайна. Форм-фактор полноразмерная. У Hatter есть также другая модель клавиатуры, она укороченная или, простыми словами, TKL формат. Но она на оптических свечах, поэтому это не наша тема. Вот, к слову, фото этой клавиатуры. Функции и подсветка. Для использования всех функций клавиатуры и настройки подсветки вам нужно будет скачать софт с официального сайта Hatter. Ссылку, конечно же, я оставлю в описании. Скачали, установили, теперь вы можете переназначить функции у клавиш. Например, запуск какой-либо программы на вашем компьютере. Также можете записать макросы и настроить RGB подсветку из 16,8 миллионов цветов. То есть на каждую кнопку можете поставить цвет, который вы выберете в палитре. Имеется также 12 режимов подсветки и пользовательская. Есть встроенные шаблоны настроек подсветки, например, для Dota или CS. Все настройки можно хранить в 8 профилях, которые записываются в память клавиатуры. Так что, если вы подключите ее к другому компьютеру, все будет как и на вашем. Из функций, которые я могу выделить, это отключение клавиши Win с сочетанием клавиш FN плюс Windows. Блокировка всей клавиатуры с сочетанием клавиш FN плюс F12. Изменение скорости и яркости подсветки с сочетанием клавиш FN плюс стрелки. Также изменение профилей FN плюс L1, L2, L3, L4.
и изменение цвета RGB волны на FN плюс Pause Brick. Итог. Какой итог можно вывести из всего этого? Исходя из цены этой клавиатуры, это очень хороший вариант даже для требовательного геймера, потому что в ней есть все, что нужно. К слову, я купил ее за 1199 гривен по скидке. В рублях это составляет 3400 рублей. В долларовом эквиваленте это составило 43 бакса. Учитывайте, что это курс за сегодняшний день, а покупал клавиатуру, когда все еще с курсом было ровно. Но из-за этого коронавируса курс знатно пошатнулся. При, так скажем, тестировании клавиатуры я играл в самые различные игры, особенно в шутеры. КС, PUBG. Где они? Нок. Call of Duty, Warzone. Еба! Разъебка! Персонажа в игре стало более приятнее контролить. Все стало отзывчивее намного. Насчет печати. Печатать на этой клавиатуре удобно. При написании сценария под этот ролик я не столкнулся с проблемами при печатании. Вот и, собственно, все, что можно сказать про эту клавиатуру. Всем спасибо за просмотр. Я мало о чем прошу вас, но, пожалуйста, подпишитесь на канал и поставьте колокольчик, чтобы не пропустить ролик или игровой стрим. Делитесь этим видео с друзьями, не болейте и становитесь смартовее. Golden.